And so, it's time. Так, ну чё, Антонио Моретти. Sugar Daddy New Armat. Вскрываем одни и выставляем на продажу. Фоткаем и одни выставляем. Где у нас ножичек? Тут есть, видишь, пломбасы еще кругленькие. И еще заводской полиэтиленчик. Сейчас катись. Так, при вас вскрываем. Так, хочу полиэтилен сохранить. Как бы резануть тогда? Тут нет такой вот, как обычно. Не знаю, что там на экране-то показывает. Как сохранить? А ну, давай сверху резанем. Опа. Здрасте. Снизу, блядь. Зацепилась. Окей. Опа. Полиэтиленчик сняли. Сейчас надрежем пломбасы. При вас. Хуяк. Хуяк. Зафиксировалось? Да, зафиксировалось. Так, что по коробочке? Ну, коробочка качественная. Здесь матовый материал. Здесь позолота. 2 пломбы. Было. Разрезал. Открываем. Опа! Что там? Очень плотная коробка. Очень плотная. Ой, пломбы мешают. Надо их обрезать. Вот так. Я думал, она будет высовываться, сниматься очень продолжительное время. Оказывается, вот так просто. Оп. И смотрите, какая тут крышка, блин. Обалдеть. Заморочились, конечно. Вообще плотненько очень. Здесь такое позолоченное. Пластик приклеенный. Крышка одной рукой не снимается. Давай положим телефон. Kiss me, hold on. Опа. Крышка, по-моему, из металла состоит. Футляр тоже достается очень туго. Здесь все по качеству. Смотрите, подложка мягкая. Тяжеленький футляр, хоть тут и 50 миллилитров, но он весит, наверное, как 100. Сейчас покажу. Оп, продолжаем. Сходил за амбрузией. Мамбрузией. Вот. 100 миллилитров флакончик и 50. По весу однозначно можно сказать, что тем более крышка металлическая. Крышка металлическая, позолоченная, а-ля цыган стайл.
Она даже не держится, она просто как бы надевается и под собственным весом держится. О, этот пидор говорит, что типа 7 Pro это лопата, блять. Буду сейчас распаковывать, наверное, в следующем видео Google 7 Pro. Так он, ебать, чуть-чуть на полмиллиметра, сантиметра выше, чем 3 XL 18 года телефон. А этот говорит, что 7 Pro лопата. Пидорас, ебаный, блять. В заблуждение, сука, людей вводит нахуй. Ну, крышка тут тоже тяжеленькая. Ну, вот это прям такое качество. Antonio Moretti. Made in Italy. До июля 28 года. А тут что написано? Тут написана та же информация. До июля 28 года. Коробка лютая красота. Don't turn me down, baby. Прикольная коробка. Вот эти плямбы мешают. Надо их вот так заклеить, чтобы не мешали. Закрытие, открытие коробки. Че, сейчас будем нюхать. В магазине мне аромат понравился. Что же будет дома? Ну, крутая вообще коробка. Супер. Круче коробок я еще, наверное, в парфюмерке не видел. Даже блюдо Шанель, которая дорогая была и с магнитной крышкой, все равно не имела такой коробки. Там была простенькая коробка. Флакончик суперский такой. Матовый, грей, но он реально тяжелый. Если вот сравнить, сейчас сравню. Что тяжелее? По весу примерно одинаково, хотя здесь вот так это все выглядит. Все оригинал. И телефон, по-моему, похожего цвета Google 7 Pro. У меня тоже взял такой зеленого цвета. Ну как зеленого? Грязно-серого. Вот. 7 Pro. И вот Moretti. Что-то похоже. Can't you see me one more time? Крышка супер. Очень туго открывается, закрывается. Реально из металла надо. Вот. Металлическая крышка. Ну, по крайней мере, блямба ее. Че, пырскаемся? Первые 2 раза не пшикала, потому что только из коробки. Угу. Вкусненький такой, в меру сладенький запах. Ну, Sugar Daddy, сахарный папочка. Не знаю, крутой флакон. Мне в магазине именно понравился флакон, сама коробка огромная. А потом я по фотке только увидел, что здесь еще и крышка не из пластика, реально с металла, и она, блядь, пиздец необычная. Опа. Да, вкусный запах, сладенький такой, сладенький привкус. More time. Одной рукой, ну, можно снять, в принципе, разработать. Угу. Вкусно. Вкусно пахнет.
Руки как, сука, итальянец сделали на хане. А любит так. Белиссимо, хуиссимо, блядь. Google 7 Pro. Охуенный телефончик. Угу. Классный запах. Ну все. Распаковочка комплит. Да, и с таким еще щелчком закрывается. Оп. Все. Можно покрутить. И блямбочка понравилась. Золотого цвета. Тоже похоже на металл, блестит. Надеюсь, не отвалится. Приклеен, скорее всего, на двухсторонний скотч. Ну, срок годности очень большой. 28 год, сейчас 23. Считай, 4,5 года еще. И тут всего 50 миллилитров. Ну что, сейчас пофоткаю и вот эти закрытые выставлю на продажу. Let's get it on. Все, спасибо за просмотр. Покупайте хорошую водичку и, самое главное, покупайте ее по скидкам. Я убедился, что в Литуаль бывают супер выгодные скидки. То есть вот эта вода обошлась мне. То есть старая ее цена, обычная цена на всех площадках 1008. Ну, 8,5. Ну, пусть 7,5, блядь. А одна из них, одна из этих двух мне обошлась в 2900. Сейчас, если эту продам за 7, то вот это мне выйдет бесплатно. То есть вот это, что я открыл, мне бесплатно. Если я эту продам за 7. Выгодно? Выгодно. То есть нихуя себе такой подгончик. Хорошо на телефон снимать крупные предметы, наводятся. Получается как макро. Микро. Макро, микро путаю. Микро, наверное. Макро это большое, а микро это маленькое. Сам флакончик понравился. И запах не отталкивающий. Еще раз понюхаем. Угу. Мне нравится. Ну, блядь, 3 рублей точно стоит. Парфюмерка Италия 50 миллилитров. Нихуя себе, конечно, стоит, блядь, 50. Трешки, блядь. Мамбузи. Мамбузи. Мамбузи тоже приятно, но... Версачи еще не вскрывал, потому что я их выставил на продажу. В закрытом состоянии. Попробую продать. Уйдет, уйдет. Хотя Версачи духи не хочется продавать. Хочется их открыть. Ну, сейчас недельку подожду. И, если что, открою. И тоже видео засниму. Версачи большие духи. Откроем. Если никто не купит за неделю. Нихуя ты там сидишь, блядь. Все. Thank you for watching. О, блядь, тут коробка у меня. Это я, что ли, ее уже пизданул. Здесь такого нет. Все, погнал выставлять на продажу Моретти.